Модель, дорогие друзья, но уже цвет стальной бриса, так и называется. Опять же, дубленка, шубка-дубленка, двусторонняя, в длине 125-130 сантиметров. Размерная сетка здесь также работает где-то с 48, 50, 52, 54 под вопросом. Кстати, кто любит овер или свободный силуэт и планирует носить на две стороны, можно рассматривать из 46-го. Английский хороший воротник, очень красивый цвет и, конечно же, длина рукава специально увеличена, поэтому дает право работать нам на рост средний, ниже и выше среднего. Очень хорошее качество, шикарнейшая динамика. Хочу показать по спинке. Прорезные карманы у нас есть и хорошая цена. Успевайте, потому что тиграда, хорошего тиграда сырья, его не так много вообще в природе, а мы работаем только с высококачественным сырьем. Итак, я жду, как всегда, ваши мерки. Это объем груди, бедер и ваш рост. Будьте с нами, вы ее мечты, семья Олимпия, а мы идем дальше.